Короче, пришлось немного ручку доделать. Получается, вот этого рычага, что была ручка, для моих очень мало. Почему? Потому что там сильная пружина стоит. И чтобы поднимала эту всю историю, то нужно делать хороший напряг. Пришлось сделать вот такой рычаг. Оп. Оп. Все. Вот такая доработочка. Так же самое сделано и с той стороны. Ладно, покажу уже. Вот так вот. О, так же самое сделано и с этой стороны. Вот так вот, рычаг такой. Оп. Вот и все.